Дорогие друзья, дорогие товарищи, я это говорю потому, что не, не только мои, не только наши, а все, кто присутствует сегодня, это в жизни всегда будет друзьями, друзьями замечательными, которые которые помогали и ему, и он помогал выполнять работу. Петро Тимофеевич, я должен сказать, что очень трудолюбивый человек. Как когда на заседаниях Совета Министров мы заседали и решали вопросы, он всегда был документами, которые нужно обнародовать. Он их читал, скажем, если Александр Павлович Лешко говорил о вопросах, касавшихся деятельности Петра Тимофеевича, он немедленно вставал и очень Точно, точно докладывал все, как планируется. Вы знаете, с этим человеком чрезвычайно было приятно встречаться и работать. Мне пришлось в жизни несколько раз в Москве встречаться с Петром Тимофеевичем. И особенно было интересно. Это когда Петру Тимофеевичу присвоили звание академика. И вот на этом мероприятии я то тоже присутствовал. И, ну, просто я считаю, что эта стезя в жизни была такая интересная, когда, когда видели, как рождался Наш дорогой друг и товарищ, в доктора наук. Вот. Ну, что я вам скажу? Вы знаете, Петро Тимофеевич, вот как, как я видел и как видели все, слушайте, это семья на, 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 на глазах. Это замечательная семья, это такая дружная, это, это, это папочка, мамочка и дочечка, ну, не, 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 от, не оторвать, понимаете. Вот, замечательная такая хорошая семья, и всегда с ними очень приятно, где есть возможность то, туда, значит, и, и общаться. Дорогие друзья, очень страшно и плохо, когда такие выдающиеся люди, как Петр Тимофеевич, он где-то вот слышит 20 лет в комсомоле. Вот. Петр Тимофеевич вообще доктор, профессор. Он действительно показал себя на политической и экономической работе, работе, понимаете, вот в нашей краине. То есть он любился на Украину и, и он с этими словами, наверное, и ушел в другой свет. Ушел он, жалко. Друг, товарищ, замечательный человек. Вы знаете, он просто исключительно приятный человек. Поэтому сегодня поменем его чудного человека и будем вечно его вспоминать в наших встречах и, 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 и наших оценках деятельности людей. 不是你们。谢谢